просто тактически для нас самым предпочтительным вариантом был бы если бы от этого предложения отказалось бы украинское руководство эта ситуация просто ну она сама за себя все продемонстрировала и американцы вообще никто и с ними дело нужно не нужно с ними дело иметь эти люди защищают свою землю когда уходил на СВО что никаких разговоров, что будут выселять, что это расселять будут, никаких разговоров не было. Вон пар стоит, как будто в бане, говно воняет. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас. Вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це, звісно, елексир молодості, заспокоєння та гарного настрою. Це все я кажу про наш випуск російської антипропаганди. Тут, як завжди, ми з вами посміємося над всіма російськими заявами і розберемося то, де ж правда, і як вона виглядає. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І звісно, ми чекаємо на ваші коментарі. Хміті весь сценарій можна вишити образом. Ми можемо, якщо буде... будем говорить только с американцами. Если говорить, то про обустройство Европы. Если они будут говорить не про обустройство Европы, а просто про режим прекращения огня, огня на территории Украины. Нас это в любом случае в нынешней конфигурации вот даже фронта, нас это абсолютно никак не устраивает. И самый предпочтительный вариант, чтобы уже как неоднократно до этого это делали украинцы, они от этого отказались. Остальной части человечества показали, что неконструктивная страна. Они, мы бы посредством эскалации довели бы дело до конца. Мое мнение заключается в том, что просто тактически для нас самым предпочтительным вариантом был бы, если бы от этого предложения отказалось бы украинское руководство, которое за эти три года и так не проявляло никакой политической целесообразности, рациональности и прочее. И вот если бы они первыми от этого предложения отказались, у нас сохранилось бы вообще очень большое пространство. За а все Зеленского это была его попытка представить а, свой режим а, и вообще а, как бы, вот, украину как оказавшуюся один на один а, вот, как бы, в этой ситуации а, вот это на мой взгляд самое чудовищное вот я, я, я ожидал чего угодно но только не того что в белом доме, который собственно говоря влил сотни миллиардов долларов туда что он сможет это произнести но у него ему удалось он так сказать, сделал невозможное он а, предъявил а, так сказать, тем кто в него вложил сотни миллиардов долларов что они там как бы вот, понимаете на передовой и вот как бы а, чуть ли не одни в поле войны вот это, и вот это самое феерическое было и почему это вызвало заявление слова и Трампа, ивенса. и Венса. о том, что вы неблагодарны. Вы неблагодарны. Вам надо быть более благодарными. Вот. И я думаю, что эта ситуация просто, ну, она сама за себя все продемонстрировала. Тут можно разбирать слова, тут можно комментировать отдельные фразы, но тут настолько все очевидно. Ви благодарне було сказано американцям зіленському, і все по класиці. Нам пропонують колоніальну угоду, нас розпродають і ділять на частини. А Росія то, то геть інше, то взагалі інша історія. Росіяни намагаються, як і завжди, продати все, в чому бере участь Україна за нашу слабку позицію і програш. Хоча, суть з усього, нам таке вдалося. зацікавити Сполучені Штати Америки. Інша справа, про що домовляться самі росіяни когда э, из Белого дома уже говорят, что Зеленский, ты не прав. <laughs> Значит, подумай еще раз, что тебе надо подписывать вот это вот абсолютно колониальное соглашение. Вообще, каким последствиям внутри Украины это может привести? А Это никого не интересует. Объясню почему. Вообще, если мы немножко вернемся назад, то перед СВО, помните, когда только Зеленский стал президентом Украины, он приехал в Англию, его кортеж ехал по дороге, их остановили, его достали с машины, посадили в другую машину, привезли в МИ-6, там с ним поговорили, потом посадили в другую машину и привезли обратно его в кортеж. То есть он выполняет то, что ему говорит Британия. Он mm -hmm. агент Британии в полном понимании этого слова. Поэтому сейчас то, что будет с украинской академией, это вообще никого не интересует. Идет распродажа. Я напомню, что перед СВО, ну за год, за два ДСВО, он пришел в Верховную Раду и сказал, нам дадут миллиард в кредит, если мы сейчас продадим землю. Им дали миллиард, они приняли этот закон, они распродали территорию э, Украины уже заранее, как бы, они продали практически всю Донецкую, Уганскую область. За нее были заплачены деньги э, теми же американскими бизнесменами. А теперь, когда стал вопрос, а как же с полезными скопаями, где самое большое количество их находится ДНР, ЛНР и в Днепропетровске, где уже наши практически наши войска, началась паника. И потом британцы ему сказали, играй, в, да, играй до конца, жги, рви, делай, что хочешь. Делай, мы тебе сделаем Ты не переживай, мы будем uh -huh. обвинять Россию в чем только можно. Россия будет у нас крайней. По крайней мере, мы постараемся это сделать. Понимаете, население Украины, я скажу такую фразу, может быть, не очень популярную, но ее нужно сказать. За 11 лет британцы провели великолепную дебилизацию населения украинской колонии. Великолепнейшую. И поэтому там можно рассказывать все, что угодно. Что вот завтра будет чудо. Вы еще включите, допустим, их каналы. Вы знаете, что, оказывается, наши войска отступают, и уже скоро они будут под Москвой. А, это я, телемарафон. Так. Я вам говорю, что телемарафон. И вообще они сказали на своем эфире, что... Американці давали їм всего лишь оружие на кота нещасний мільярд доларів місяць. Ані і такі деньги теж найдут, и І американці ніхто і з ними діло нужна ні, ні нужна сніділомі. Я было с утра по всім каналам України. Але чому ж? Чому ж і навіщо воєнний злочинець Путін пропонує російські території під здачу американських інтересів? Ну уявіть собі, сьогоднішні свошники мають розуміти. Вони воювали, помирали, отримували поранення, їхні рідні лишалися без близьких винятково і тільки щоб Путін здав російські інтереси тим самим Піндосам. Але я ж почала з того, навіщо йому це? Гроші в Росії закінчуються. Справа воєнна над дорога. Буданов каже, що росіяни за день витрачають мільярд доларів. Мільярд, тільки уявіть собі, ці шалені гроші. Тож на лікування свошників грошей немає. На техніку немає. З виплатами великі проблеми. Тож російська армія не розгубилась і вирішила берегти те, що є. Такої морської піхоти ви, друзі, точно ще не бачили. Не в морі, а на суші, не на своїх двох, а на костелях, на милицях вони все одно йдуть в бій. Морська піхота, може бути, такою.

І завершення війни. Хоча й страшно, і боляче, і наслідки будуть шалені, але це справді та тема чи те питання, вирішення якого путіну на руку. За три роки, не зважаючи ні на що, настрої росіян таки змінились. І так так, я знаю, ви завжди скажете, та хто їх буде питати, на що вони впливають? Вони труси раби сидять вдома, і будете на 100%, на 100 праві. Але річ в тім, що тепер росіяни вже відверто кажуть, що вони погано ставляться до СВО. А деякі навіть зізнаються, що поважають Збройні Сили України. В Росії провели звичайнісіньке соцопитування на вулиці, і здається, якби його показали Путіну, дід би точно крякнув. Вашому Ну, нацисти української армії флоха, це фашисти харашварські звіділі. К украинской армии я отношусь с уважением. Эти люди защищают свою землю, и они делают это смело и стойко, и я считаю, что это заслуживает уважения. С большим уважением. Это армия, которая не потерялась, это армия, которая держится перед тем, что когда-то казалось силой в мире. Я считаю, что украинская армия защищает свою страну. Для меня то, что я увидел, вот это сопротивление, этот масштаб, это продолжительность во времени и реальные успехи — большое уважение. А как относитесь к спецоперации? Потрясательно. А вы делаете, пытаетесь там родственникам рассказать Конечно. свое мнение? Я пытаюсь рассказать то, что я прочитала от свидетелей непосредственно, которые против в Мариуполе, в вообще на Украине. До речі, розчарування це відчуття, яке характерне не тільки для тилу його дуже і дуже яскраво відчувають і свої самі СВОшники, і навіть не через те, що їхню землю, яку вони відправилися, чому і захищати в Україну, тепер продають і продають американцям, а тому, що тил без них. Виявився незахищеним. Тобто, поки СВОшник мамою клявся, що він захищає свій дім десь в лісопосадці Донецької області. Так вже сталося, що його справжній дім його квартиру розгромили і обікрали. При тому, хто це зробив? Хто я вас питаю, українці, нацисти, американці, британці? Ні, це зробили свої росіяни. Я ж не знав, що повністю розгромили цю квартиру. От. І час у племянника пока, Потому что жить негде. Когда уходил на СВО, это был целый дом. Здесь стояла железная дверь у меня. Даже ее своровали. Не говоря уже там о имуществе, которое было у меня. Вот моя комната, вот здесь я жил. Здесь стоял телевизор, там стояла микроволновка. Ну вот здесь у меня стояла посуда, и в ней лежали медали мои заработанные. Вот. Сами видите, ничего нету. Когда уходил на СВО, то никаких разговоров, что будут выселять, что это расселять будут, никаких разговоров не было. Я уходил со спокойной совестью, что приду в отпуск, здесь по буду жить в этой квартире, а уже вот пришел и негде жить. Хоча я, как правило, и знаходжу причины, І пояснення, чому так багато СВОшників втікли з дому, втікли від своїх родин, від своїх дітей, своїх дружин і відправилися в холодні окопи на українські території. Ви не повірите, але навіть просто знаходячись в нашій землі, і буквально і фігурально це краще аніж лишатися вдома. Раніше ми не знали, як у більшості живуть росіяни. Не розуміли, що таке середньостатистична квартира чи середньостатистичний під'їзд. А тепер цих відео більш ніж достатньо. Ось буквально в під'їзді пар страшенно воняє. Самі росіяни скаржаться, що так жити не можна. Не можна, але ж ви живете. Ви 25 років так живете при Путіні, який ані рубля не вклав в розбудову Росії. Все тільки кінжали та іскандери і орешні. Но то же вам пахнет русю. Вот, сегодня 19 февраля. Вот такой у нас опять, вот такой вот у нас происходит опять у нас в подъезде в нашем доме. Вот такой вот у нас пар стоит. Вот, дышать невозможно, воняет опять говном. Сколько можно вот этого вот терпеть, я не знаю. А? Нам присылают какие-то ответы. Вон, пар стоит. Как будто в бане говно воняет и так далее, и тому подобное. Принимайте меры, пожалуйста. Уже устали писать, бодаться. Подъезд рушится вот так вот. Вот, смотрите, как он рушится. Покупали квартиру нормально, а сейчас разрушенный подъезд. Я не знаю, вонизма, вонь стоит невозможная. Мы травимся. Управляющая компания... Наказують на до управляючу кампанію, яка не приймає ніяких мір. Але я впевнена, що російська пропаганда все одно зможе переконати більшість недорогого російського населення, що там прийде і порядок наведе. Зараз у багатьох і багатьох є певна ейфорія. Навіть ринки дуже активно реагують на заяви президента Сполучених Штатів Америки. От влада російська лишається насторожною. Вони самі не вірять в своє щастя, яке на них привалило нічого собі. Цілий президент Сполучених Штатів Америки з ними заграє. Хоча пропагандію роздали методички, в яких кажуть. Не треба надто перехвалювати президента Сполучених Штатів Америки, а раптом не буде угоди, а раптом перемовини зайдуть в глухий кут. Треба буде якось петляти. А так ми скажемо, зробили все від себе можливе. Ну а далі просто не вийшло. Одним словом, пропагандисти. Намагаються розібратися, що ж стоїть за позицію Трампа. кажуть, що, звісно, Європа буде його переконувати, не дружити із Росією. Мовляв, економіка Росії зараз у стогнації. Я дико перепрошую. Це, до речі, сам перший Трамп сказав, що в Росії надпогана ситуація. Ну, але списують, відспівують і кажуть, що перспектив немає саме в нас. Подивимось, подивимось. Є відчуття, що вони хочуть... Как Алексей Алексеевич сказал, правильно, продавить Трампа, пользуясь тем. Вот что... эти двое продавить Трампа. Да. А они едут с бумагами, они едут с докладами, потому что это уже некая тяжелая артиллерия, которая включается. Если почитать британскую прессу последнего времени, они накачивали ситуацию, причем постоянно писали, что американцам невыгодно с русскими заключать соглашение, потому что то-то, то-то. А вот если деньгами, то то-то, то-то. Вчера вышел очень такой, как им показалось, разгромный доклад, но полностью фейковый, нашего любимого института изучения войны Виктории Нулан, в котором рассказывается, что не слушайте российскую пропаганду, у них все плохо, с экономикой проблемы, воевать они не могут, сил нет, осталось чуть-чуть додавить, и мы их победим. Не надо с ними идти на переговоры. И они пока смотрят, что с Трампом как-то вот не получается. В обратную говорят, что нет, мы не видим перспектив там, украинской победы и так далее, нет шансов, русские сильны, и надо вообще идти на, на, на уступки. И здесь действительно они хотят поговорить, сказать, слушайте, давайте, если вот так, то делим, а лучше всего давайте все-таки русских давить, потому что британцы реально заинтересованы в эскалации конфликта. Мы это не раз и не это два да. видели. И мы видим, что сейчас они хотят сорвать эту историю. Может быть, тут есть вот эти, э, шум, который идет, что уже Зеленский подписал, секретное соглашение с британцами, что это они должны получить порты. И то, что в «Таймс» там, условно говоря, размещают, как и где должны быть британские войска, как раз в зоне контроля вот этих основных потоков финансовых, ядерной электростанции, то есть основные активы, которые долго могут работать, приносить прибыль. Вот сейчас идет торг за вот это тело умирающей Украины, вот в моем понимании. Но Трамп действительно не до конца понимает, как и на каких условиях все это будет закончено, поэтому для него важно с нами в первую очередь договориться. Угу. И уже потом только идти по остаткам. Тож я, друзья, открываю официальный тотализатор. Напишите, как вы думаете, как долго еще лишается жить Российской Федерации в сегодняшнем состоянии? Здається, их экономика достаточно скоро Кікне, а ми маємо поставити свічку за її упокій. Не забувайте коментувати сьогоднішній випуск. Обов'язково лишайте нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Кубанова Лайф. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!